Друзья, всем привет! Это канал Goodwood. Мы тут провели одно мероприятие в Goodwood Plaza, кстати, и взяли интервью у топовых людей по деревянному домостроению, то есть по этому бизнесу. Мне кажется, получилось неплохо. Смотрим. Наша разведка говорит о том, что Проект полное говнище. И нам это очень нравится. Но 18-й год он не пройдет впустую. Решения уже готовы, и самые большие проблемы. Их надо все собрать и сжечь. Качественно и желательно с удовольствием. А твой дом нахрен снесем. Да, это очень хороший, кстати, лайфхак. Зерно правды узнать, услышать. Совершенно прекрасная история, и к этому надо стремиться всегда. С нами Владислав Капица, он владелец компании Главдач Трест, а также основатель выставки, единственной в России, Open Village. Влад, пожалуйста, если коротко, можешь рассказать, просто не все знают наши телезрители, пару слов о твоей выставке. 40 разных компаний, строят 40 разных домов по разным технологиям для разных заказчиков. И когда все дома готовы под ключ, там проходит выставка. И так каждый год в новом месте. Ценность в том, что каждый год за счет того, что эти компании между собой конкурируют, идет рост качества, рост новых технологий. И, соответственно, посетители видят всегда что-то новое, интересное, потому что компании конкурируют не демпингом цены, а, соответственно, всеми фишками, услугами, качеством и так далее. Там же подтягиваются не только домостроительные компании, тут же и дизайнерские, Да, оконные, да, лестницы, да. там шторы, что угодно, да? Да, абсолютно Кто на что правильно. гораздо. В 18-м у вас уже есть площадка, или вы хотя бы начнете через 2 года делать? Значит, сейчас мы уже на стадии, скажем так, определения с площадкой. У нас будет 18-19 год, это будет одна выставка. Почему? Потому что 18 год физически не успеют компании невозможно, построить да. дом. Вот. Но 18 год он не пройдет впустую. В то время, когда будут строиться дома, там будут проходить экскурсии, люди как раз могут увидеть стадию строительства: фундаменты, стены, кровля. А в 19-м уже люди смогут увидеть дома. Какие самые большие проблемы, на твой взгляд, в деревянном домостроении? Проблемы в деревянном домостроении, она на сегодняшний день практически так же, как и вчера и позавчера, это наличие заказчика. А значит, покупательские возможности нашего населения. Чем они выше, тем лучше мы живем. Весь рынок, весь сегмент и так далее. Да, конечно, в этом случае мы больше, когда у людей есть деньги, спорим и с теми, кто строит камень, те, кто хотят индивидуалку, те, кто хочет там неизвестно что. Но, тем не менее, все равно мы свой сегмент всегда держим, и, я думаю, совместно его укрепляем и укрепляем. Но это первая проблема, она основная, и, наверное, ее решение лежит только в одном. Это доступность потребительского кредитования и доступность ипотеки, в случае, если мы девелоперы. Вот, наверное, это номер Да, один. то есть главное это рынок, да? Главное То есть, это рынок. То есть когда нет рынка, нет денег на нем. Нет клиента, ну и зачем мы вообще нужны? У нас есть потери в историческом опыте огромные, которые необходимо восстановить просто во всех аспектах. В аспектах архитектуры, в аспектах производства, в аспектах строительства и, самое главное, в аспектах отношения к делу, к отношению к подрядам, к отношению к заказчикам. Этот процесс идет. Он идет хорошо, я считаю. Рынок у нас рано или поздно он восстановится и он наберет совершенно невиданные раньше обороты. И я думаю, что все будет... Когда, Семен, когда он восстановится, скажи? Доживем ли мы с тобой? Безусловно, мы доживем, мы это все увидим, сами будем в этом участвовать. Но, конечно, нужно с тем, чтобы вот хотелки потребителей не опережали очень возможность. Все выстроится, рынок упорядочится. Главное, чтобы компании могли показать результаты своим заказчикам. Все будет более функционально, все будет оптимальней. Вся изысканность и вся художественность будет упакована в функцию, или функция будет упакована в изысканность и художественность. Безусловно, мы будем развиваться.
Я, насколько знаю, ваша мастерская делает, в принципе, самые сложные, самые интересные объекты из дерева. Не боимся сложных объектов. Да, не боитесь сложных объектов. Как бы вы описали вашего клиента? Они ценители искусства, коллекционеры, они по жизни, у них такая позиция, они в активной позиции, они ищут художника, архитектора, творца, который им что-то сделает. Они заранее ставят себя в позицию, что они не будут брать серийный продукт. Поэтому те люди, которым интересен серийный продукт, они просто не понимают процесса работы с нами. Как вообще дальше происходит? Вот пришел к вам клиент по знакомству. Вы ему сделали проект там за 6 месяцев. Все разделы, там дизайн, все. Мы рекомендуем, да, конечно, наших постоянных партнеров. Он может съездить на их объекты, посмотреть и выбрать, кто из них ему больше подходит для его целей. Кто-то строит получше, да? Строит, То есть общается, у кого-то язык подвешен, у кого-то плохо, руки из одного места растут, да? Это хорошо. Ну и вы, соответственно, авторский надзор обязательно осуществляете, Обязательно, это очень важно. Проблема в том, что есть предубеждение против деревянного дома, что они горят типа. Говорю, но вы когда живете в этом доме, вы не пейте и не курите в пьяном виде, и все будет хорошо. Если ко мне приходят заказчики и просят построить дом 150, там, 200, 300 метров, 400 даже метров, я пытаюсь его убедить сделать дом в дереве. Деревянный дом – это чистая экология. То есть ты заходишь и дышишь прекрасным воздухом, не штукатуркой, бетоном, и ты живешь в арматурном каркасе, а ты живешь в дереве. Это совершенно прекрасная история, и к этому надо стремиться всегда. Проблема с менталитетом. То есть люди воспринимают это больше как дачу, как баню, как что-то такое несерьезное. Как баню, сейчас вот самое смешное, ко мне пришел заказчик, но это проблема номер 2, типовые проекты. Их надо все собрать и сжечь. Просто это трагедия. Еще ни разу мне ни один дом, я их сделал много домов, не удалось ни разу продать 2 раза. Потому что все люди разные. Все люди разные. Там можно купить костюм, его под себя подтянуть, подшить, чтобы плечи висели, чтобы живота не было видно. А деревянные дома, типовые проекты – это трагедия. Пришло с типовым проектом, сделайте мне спа-комплекс на 18 сотках. Мы посмотрели, участок маленький, и уже есть дом, в котором он живет с семьей. И этот дом он уже лет 15 реконструирует. Пристроил там веранду, пристроил одно, второе, третье. И сейчас вот решил сделать вот этот спа-комплекс. Говорит, давай его немножко увеличим, поставим его в торце, а твой дом нахрен снесем. И он с этим согласился, потому что будет жить в деревянном доме, а не в доме из пеноблоков. Потому что этот дом, готовый дом, который он купил по типовому проекту, это вечная боль, это вечное ежегодное вложение денег в его реконструкцию. Наша разведка говорит о том, что в компании «Зодчий» оборот 5 миллиардов рублей. Это правда или нет? Близко, но не совсем, могу уточнить. Как правило, средний по году 3, плюс-минус 10%, а иногда 15-20%. Да. Все-таки чуть 4, меньше, да? да, Чуть ближе меньше. к 4. Ясно, хорошо. Если не секрет, в каких еще регионах представлена ваша компания, где там более-менее успешно? Это Москва, Московская область, Тула, Рязань, Калуга. Дальше работаем не мы, да работают наши дилеры. Но работают, как правило, под нашей франшизой. А условия по франшизе, наверное, они публичные, да? То есть они не секретные, да? Можно их озвучить, просто мне кажется, очень интересно тоже. Они достаточно большие. Все-таки у нас сегмент рынка, который мы занимаем, он достаточно широкий. Там начиная от элементарных садовых построек, там душевые кабины и бытовки, и заканчивая, или там дачные дома маленькие, и заканчивая, так сказать, коттеджами. Поэтому в каждом случае они достаточно индивидуальны. Некоторые заходят в один сегмент. Причем у нас часто дилеры в одном городе, в одном регионе, имеется в виду даже в рамках области или даже города. Потому что одни представляют один сегмент, другие представляют наш другой сегмент. Если они работают с вами, какая часть материалов идет непосредственно с ваших заводов, а какие они могут там свои что-то делать? Как правило, мы поставляем добокомплект полностью у себя на месте. Естественно, они сразу, это на их плечи, и то, на чем у них больше, наверное, заработок, это фундаментные работы, это инженерка и электрика, плюс определенные виды внутренней отделки. А кровли, допустим, от Все вас? берут от нас. Да, домокомплект идет, как правило, весь.
Ты, наверное, в курсе, что очень много людей, они хотят сэкономить. Он найдет компанию, которая построит подешевле. В итоге выйдет все равно дороже на выходе, медленней, несколько раз переделают все, плохое качество, и потом какой-то дискомфорт будет испытывать. Каким образом вы объясняете клиентам, да, то, что не надо вот экономить, и на чем можно экономить, на чем нет? Объясняем, наверное, так же, как и все, словами пытаемся объяснить, но ты знаешь, в Главдочтресте есть шоу «Хом». Люди, которые туда приезжают, они это видят, и кому нужен такой дом, он его возьмет. А кому такой дом хочется, но дешевле, ему не доказать. Но мы в любом случае всегда рассказываем, и если кто-то хочет зерно какое-то, зерно правды узнать, услышать, да, он услышит. Бывают разные ситуации, безусловно. Если они ушли к шабашникам, то они попали в любом случае это стало дороже, это стало медленнее, и потом, как правило, мы еще и исправляем. Да. Но, в принципе, на рынке есть компании, которые могут предложить и дешевле. Часто это качество выплывает потом. То есть, допустим, через пару лет, потому что это конструктив, это в основном элементы несущие, так сказать, там, где можно сэкономить то, что не видно человеку при приемке дома. В нашем сегменте, в эконом-сегменте, есть понятие базовой стоимости дома, которая, ну, допустим, минимальна. Да, в ней можно жить. Можно жить. Но для того, чтобы жить хорошо, ее нужно докомплектовать или перекомплектовать. Так вот, мы на сегодняшний день сделали специальные пакеты или специальные опции, которые уже не рождают набор отдельными опциями, что дороже, а дается, допустим, сразу дом, который специально в зимней комплектации. И в этом случае человек понимает, что в любом случае ему дешевле не купить, потому что на это идут специальные скидки, потому что это логистика и так далее. Вот только так. Только ценой. Ну, могу точно сказать, что самый лучший продукт получает тот, кто платит за все сразу в комплексе. В комплексе полностью от начала до конца, прям вот с итогом зашел, включил свет и пользуешься домом. Это всегда самый лучший проект. Это основная тема для разговоров, скажем, во вторую или третью встречу. То есть это такой вот, ну, собственно говоря, решающий момент. То есть, ну, приходит туда, красивый офис, да. Когда он видит цифры, которые мы посчитали, это вторая, там, третья встреча, мы смотрим вместе, а что, почему так дорого? Там, вот. Как решать? Ну, во-первых, решать только объяснением, что ты выбрал наилучшее решение, что ты подобрал хорошие материалы, что ты платишь достаточные деньги своим рабочим, чтобы они работу выполняли качественно и желательно с удовольствием. Итоговым является то, что у нас есть возможность, очень многие заказчики являются нашими близкими друзьями. Вот, и мы можем позвонить одному, другому, ну не поймешь гостя, ну давай мы подъедем, и ты рассказываешь, как ты в этом доме живешь. И в принципе, вот этот спич про все вот этих вот неудачников соседей идет не от нашего лица. И нам это очень как бы нравится. Да, это очень хороший, кстати, лайфхак. То есть для тех, кто делает свой бизнес, тот, кто хочет купить, он не всегда верит продавцу. И не всегда даже верит директору фирмы. Если им удалось собрать лояльную аудиторию, это, с одной стороны, эта лояльная аудитория приведет других. Это первая история сарафанное радио. А второе, эту же лояльную аудиторию можно использовать потом как дополнительных консультантов. Они расскажут, и тогда уже доверие возникает. Любая покупка состоит из двух составляющих: эмоциональной и рациональной. Вот. А дом — это такая, особенно не первый дом, да, там не квартира где-то, там, которую легко сравнить с другой квартирой. Это штука основана на эмоциях. И наша задача, как продавцов, если говорить, вот, я тоже участвую в продажах, чтобы эмоций все-таки было больше, чем рацио, потому что это загородный дом, это прежде всего там здоровье, удовольствие, это для семьи, это должно быть, ну, самое лучшее. И главное, чтобы всегда эмоционально перевешивало рационально. Тогда все будет хорошо получаться. У
вас конструкторы свои есть? У нас есть и свои конструкторы, и мы привлекаем для крупных объектов, конечно же, мы привлекаем. Bывает у вас такое, что конструкторов вы привлекаете именно те, которые связаны с производством, где вы там будете изготавливать? Вот если это какие-то гнутоклеенные, например, конструкции. Обычно крупные конструкции всегда в ЦНИСКе делали. Место, где мы проектируем, конечно, зависит, потому что у кого-то, каких-то организаций, большой опыт проектирования, например, в сейсмоопасных районах. И, конечно, нам лучше у этой организации, чем у другой. А гнутоклеенные конструкции вы используете активно, да? Да. Последние 2 года мы больше пролетные конструкции не заказывали. Занимались небольшими домами. Вот у нас был большой объект, мы его делали не в России, в Латвии. Там изготавливал латвийский завод эти конструкции. Вот. У них проблем никаких не было, поэтому Они дешевле, актуальная кстати, информация. интересно, там, не смотрели? Дешевле, чем везти из России, Да. дешевле оказалось. Транспортировка, конечно, дорогая бы вышла. И подход у них тоже достаточно интересный. То есть там именно с завода приходили уже монтажники и подрезали. У нас там сложный такой объем был, так параметрически, скажем, да. И его сделали на заводе с небольшим запасом, потому что когда потом приехали на место уже собирать эту конструкцию, уже на месте рабочие, завода, они подрезали конкретно под тот бетон, который у нас там стоял. Я слышал, вы перешли на другое сечение, если не ошибаюсь. Мы раньше массово использовали сегмент 100, это было обусловлено высотой 100. Дело в том, что все-таки мы на сегодняшний день, когда мы говорим об обороте, это наш оборот в домостроении. Но у нас была и лесозаготовка, мы из нее вышли не так давно, всего лишь навсего в 2008 году, а это все-таки ни много ни мало. Мы, расчетная весосека была где-то на 500 000, плюс мы валили по году где-то в районе 350 000 кубов сами на корню Это леса. прилично, Да, неплохо. Значит, потом дерево, дальше лесопиление и производство материалов, соответственно, конструктивы. И то, что раньше, где-то года до 2006 активно уходило на экспорт, боковая доска, центральная всегда шла на основное производство, а боковушку мы потом как раз очень удачно сделали этот брус и применили его в малом сегменте. Я хочу сказать, что мы, наверное, создали этот рынок в эконом-сегменте клееного бруса. Да. И это было, это был сотка. Потом потихоньку мы увидели, что люди из более серьезного сегмента, не стесняются. Но, тем не менее, все-таки более эстетично смотрится высокий брус, поэтому мы со временем перешли на него. Мы, кстати, расскажу одну такой тоже случай. Мы с удовольствием брали бы сотку и делали бы двухклеенный брус из нее, 200-й, да, и спокойно бы продавали в свои дома. Но, к сожалению, мы не смогли найти поставщиков, которые готовы сотку продавать дешевле, чем 150. Но Покупайте, на сегодняшний пожалуйста, день, да. цена будет та же. А, естественно, из нее потерь же больше. То есть, Когда получается, есть свое производство, и когда в конечном итоге ты принимаешь решение как собственник датировать тебе производство этого бруса, а зарабатывать, допустим, уже на выходе на домокомплекте, то это было проще. Сейчас, когда, допустим, мы Когда вы покупаем в том покупаете. числе, да. И, конечно же, 150-й становится предпочтительнее. А то и 200-е, да? А то и 200-й, да. Да. Девяносто процентов домов, построенных в Москве и Подмосковье, и не только в Подмосковье, везде, это дома под демонтаж и под реконструкцию. Это целые поселки, которые можно сносить, чтобы люди поняли, наконец-то, что экономия не только заказчиков, но это экономия ваша. Я говорю ваша в смысле... Ну, я понимаю, В вашем застройщиков, лице, да? Как? В вашем лице всех производителей этого уникального, дорогостоящего материала. Срубили лес, это отвезли, переработали, доставили. И проект полное говнище, понимаете? Ну, все. Классное слово. Изначально это трагедия всего. Нельзя так себя вести. То есть нужно вкладывать в архитектуру.
Отлично. Но вопрос в чем? Во-первых, это хорошо. Для вас, мне кажется, как для архитектора, который это говно не делает, а делает не говно, это даже хорошо. То есть вы на этом фоне выделяетесь. Я не хочу выделяться. Пусть люди все равно приходят к нам. Они сначала закажут дешевый дом, потом приходят к нам за реконструкцией. Приходите сразу. Эти архитекторы, они все на слуху, которые могут проектировать. То есть это надо делать сразу. Согласен. Потому что это беда. Но еще есть, хочу вам одно возразить. Дело в том, что может быть проблема не только в производителях, а проблема, что нет спроса. У людей, может быть, недостаточно развит вкус. Мы живем в России, где высочайшая культура, деревянная архитектура, но она уникальна. Там аналогов, в принципе, в мире нет. Но это весь наш север, даже эти домишки, которые мы едем по Подмосковью, которые там заваливаются на бок, они тоже прекрасны, они крохотуличные, они маленькие. Какие там архитекторы? Это просто крестьяне, которые там владеют топором, строили эти дома. Вот и все. Идите, вы начните с этого, попробуйте сделать маленький домик, большой-большой. Надо делать каждый дом качественно, потому что это трагедия, то, что я вижу. Большое спасибо за совет, потому что мы, на самом деле, это то, чем мы сейчас активно начинаем заниматься, потому что есть действительно заказчики, которые хотят действительно что-то уникальное, что-то индивидуальное, что-то красивое, и наша компания с удовольствием хочет работать с такими, достойными архитекторами, как вы. Если бы у покупателей было бы больше денег, было бы меньше проблем. Фактически кризис, назовем это так, да? Да. Он кризис. когда начался? Наверное, все-таки с 2014 года. Двигается то туда, то сюда, но то, что не растет, все это абсолютно точно. Это очевидно, это видят все. Но ведь, смотри, мое наблюдение какое, что кризис, он всегда вымывает средний класс. Мы же не с середины работаем с тобой. Все верно, да. Мы работаем не с середины. Почему? А хотелось бы работать с серединой. Почему я говорю про мало денег? Потому что требования, конечно же, возрастают, потому что строим для тех, у кого много денег, да, и у них требования высокие, они не просто строят, они всегда это сопровождают контролем и правильно делают. Делаешь, стандартизируешь, улучшаешь, и потом это применяешь. Кризис, он всегда в головах, всегда у нас была работа. Всегда люди будут есть, спать, в чем-то они будут жить. Нет кризиса, просто здесь надо делать хорошую, качественную архитектуру. На сегодняшний день у нас самая большая проблема – это нет нормативов на дерево как строительный материал. У нас есть на сталь, есть на бетон, на кирпич. На дерево недостаток большой. Мы когда делаем большие общественные здания, каждый раз приходится получать заново сертификат на эту конструкцию большую. И вот хотелось бы, чтобы появились Да, то есть СПшки приходится испытывать, на да, там наши без конца какие-то конструкции. СТУ и все такое, да? Вот. СТУ у нас будут в любом случае, а вот конкретно, если бы были бы СП на сами конструкции, то это бы, конечно, ускорило работу по проектированию и строительству самих объектов. А вы из бетона тоже проектируете, наверное, иногда, или как-то комбинированно? Из бетона, конечно, То да. есть и вы Бетон, прям сталь, да, ощущаете, конечно. что там нормативная база намного более развита, да, чем по дереву? Да, решения уже готовы, и сам процесс идет гораздо быстрее. И строительство, и согласование, все, проект проходит быстрее. Наверное, основная проблема – это наш бизнес, вот наш российский. Я в шутку говорю, что вот руководители строительных компаний – это мамонты, сидящие в болоте. И вот они медленно так как бы погружаются, но ничего делать не хотят. То есть вот максимум 20% всего рынка российского – это те, которые двигаются куда-то. Остальные вот сидят, и их расшевелить очень сложно. Вот это основная проблема. Я тут, наверное, имею право как бы тут тебе сказать. Очень рад, то, что появился блог, то, что идет какая-то информация. Да? Я рад движению компании. Но... Да, и, кстати, что выставки, что блоги, они между собой не конкурируют. Да? То есть абсолютно. Это, пожалуйста, есть выставка там в Крокусе, да, которая, вы хотите там за 4 дня там увидеть что-то, стенды, пожалуйста. Хотите увидеть живые дома, но, допустим, не на МКАДе, а чуть подальше, тоже, пожалуйста. Да? Конечно. То есть информации на самом деле не хватает, потому что в той же Германии, если мы рассмотрим,
ну, как бы так не соврать, но минимум 10 выставок, вообще круглогодичных, да, в каждом городе. В каких-то городах типа Франкфурта чуть ли не по 2 на один город. Для человека, который хочет строить дом, интернет — это помойка, там много разной информации, да, и пойти куда-то в нормальном месте, понять, что он хочет, вне зависимости от времени года, да, очень сложно. То есть вот каждый как-то он на себя одеяло тянет, и нету для конечного потребителя одного такого хорошего решения. Ты говорил о разности подхода к строительству вот более старшего поколения, ну, я не знаю, 40 плюс, да, и уже там 30-40, да, то есть уже другие подходы к выбору и технологий, и даже проектов. Вот. Молодежь, она вообще, в принципе, другая, да, они, скажем так, в отличие от поколения предыдущего, они уверенные пользователи. И они не заморачиваются на всякие там подробности, они подразумевают, что это будет решено наилучшим образом, что будет выбран наилучший клееный брус, что будет выбран наилучший утеплитель, что будет выбрана там наилучшая там система кондиционирования, там вентиляции, и это происходит. Они контролируют это, но заморачиваются они, собственно, на потребительских качествах дома. То есть они решают основные задачи. Требования их порой, они нам непонятны. То есть они порой мы не понимаем, почему они это просят, заморочился. На самом деле вот приходится и нам каким-то образом реагировать, переключаться, искать партнеров, которые помогут решать поставленные задачи. В Гладочисте принято, когда сдается дом, и люди уже там живут, приехать к человеку. Да? Для чего? Для того, чтобы услышать, если есть недостатки, да, пообщаться с человеком, спросить как, может быть, что-то улучшить. Раньше, когда я был в управлении, когда клиент был чем-то недоволен, я говорил так, что вот мы встретимся с вами, когда будем сдавать дом, и вы попробуйте мне рассказать все свое недовольство заново. И никогда человек не возвращался к тому моменту, ну ты знаешь, да, когда стоит балка, о, здесь сучок, здесь это, здесь это. А когда дом со шторами, все прекрасно. Да, да. Это проблема для российского бизнеса, то, что конечный потребитель на стройке проверяет стройку. Отказаться от этого невозможно, потому что нет органов, которые курируют стройку. Поэтому человек вынужден приходить, а во время того, когда строится дом, ну, он некрасивый. То есть много всего. Там грязь, там слякоть, там дождь, ну... Да, мы это, кстати, обсуждали в Норвегии. То есть, действительно, в России, к сожалению, мы, и ты, и я, вынуждены делать из стройки элементы шоу, да? А, в принципе, стройка — это не совсем, ну, как сказать, предназначена для шоу вещь, да? То есть, могут быть где-то грязно, где-то мы тюгнулись, обещали в 10 утра, что приедет, потом перенесли на 12, потом на 14, потом на 18, потом на следующий день. И если каждый клиент каждую вот эту поставку будет через свою душу, через боль воспринимать, он, наверное, с ума сойдет. Очень хороший пример. Я буквально недавно встречался с одноклассницей, она давно живет в Канаде, и вот они сейчас построили себе дом. По договору за время всей стройки она имела право 2 раза посетить стройку. Я говорю, а как дальше? Она говорит, ну вот мы на холмик поднимались и смотрели, как строится наш дом. Сейчас, кстати, хорошая тема есть, можно коптер, да? Ты можешь запускать, тебя не пускают, но ты там все облетишь, посмотришь, даже можешь за рабочими пошпионить. Так что посоветуйте, хорошая идея. Ну что ж, тогда удачи вам, успехов в первую очередь выставка, потому что это уникальный проект. Спасибо. Мы обязательно приедем с камерой к вам. А вот это, то, что вы сделали, это молодцы, просто я снимаю шляпу. Ну вот, просто здорово. Отлично. Вот видите, как минимум одно здание мы построили. Это чума, потому что вот много воздуха, много света, это дерево работает прекрасно, молодцы. Раскрытие стопроцентное на 360 градусов, даже еще 7, столько там, молодцы. Просто. Да, большое спасибо Все, вам. молодцы, я просто вот такой бальзам на сердце, когда я вижу хорошую архитектуру, просто ну, вот, настроение мое улучшилось. Друзья, спасибо, что досмотрели выпуск до конца. Пожалуйста, напишите в комментариях, согласны ли вы с мнением тех, кого мы интервьюировали. Если не согласны, то тоже пишите чем, потому что очень интересно ваше мнение. Следующий выпуск будет посвящен как раз компании Goodwood, потому что вы спрашивали, как она работает, из каких отделов состоит, как вам удается управлять 500 строительных объектов параллельно. Так что ставьте колокольчик.